после трех поражений наконец-то удалось выиграть. Скажу, что те игры, которые мы проиграли, я скажу, что были неплохие игры. От что на выезде мы начинали игры и сразу пропускали гол. То ли с помощью судейских ошибок, то ли, может быть, с наших ошибок. Но ну, я скажу, что не всегда наши ошибки были ну, это такие, это игры, я понимаю все. Но сегодня команда, я же говорю, что остались команды, те, с которыми можно играть, но я на классом не выше нашего. Вот, ну и ниже, очевидно, где-то первый тайм, вот мы по вету забить могли больше, и во втором вот, немножко где-то послабились, поменяли, и сразу игра пошла уже вот такая нервная какая-то, ну, надо свои моменты использовать, хотя в первом тайме ты вот так. Что, что, можно сказать, что ну, хорошая команда по таким меркам, как и у них тоже муниципальный футбольный клуб, такой же, как и у нас. Вот, поэтому равные команды где-то, кому-то больше, будем так говорить, повезло, наверное, мастерство. Я считаю, что наш. Ну, одно обидно, что опять Арчук получил травму, а это все-таки ведущий игрок, который держит середину поля. Всю. И вот было уже заметно, что во втором там его не стало после первого, и как бы вся игра поломалась. Нет тех осмысленных передач, нет тех э, тактических, вот технических, может быть, э, кто может мяч больше придержать. Вот это уже чувствовало, что немножко упал ритм игры. Ну а так, спасибо конечно, что выиграли, вот ребятам. Вот. Будем дальше продолжать биться, там будем видеть, что дальше будет. Хочу привітати нашу команду з перемогою. Після трьох поразок поспіль нарешті перемогли. 3-1 гарний рахунок. Дуже важлива завтра зустріч на чемпіонат області. Запрошую всіх болівальників, Приходьте, вболівайте за нашу команду. Першу чергу Хочу поздравити. всех учителей, Днем учителя, ну и тренера, они же тоже являются учителями, наши их тоже с праздником, всем здоровья, благополучия, удачи. Это самое главное сейчас здоровье. Ну, команду, тренеров, ой, весь обслуживающий персонал хочется поздравить с победой. Игра была, конечно, интересная, красивая, сложная, команда молодая, гости амбитная но тем не менее мы мы их победили чему все болельщики ну, я думаю и, и весь город рад